Тому все напір герої, і гость солідне налітої, ну а хазяйка острової льот подвалом. Замок врізають з ключі, і винімаються харчі, і жаром ладяться в печі, і з подвалом. А у мене сплошные передряги, то в огороде недород, то скот падет, то печь чадит от нехорошей тяги, а то щеку на сторону идет. А муссе до мяса ща, на всю деревню хруст в хрящах, и дочь невесть вся в прыщах, дозрела значит. Смотрины стало быть у них, на сто рублей гостей одних, и даже точенький жених поет и скачет. А у меня цепные цепь забесились, среди ночи слая перешли на вой, и на ногах моих мозоли прохудились, а топотни по комнате пустой. Ох, у соседа шибко пьют, а что не пить, когда дают, а что не петь, когда уют и не накладно. А тут вон баба на сносях, гусей не курбленных косяк, да дело даже не в гусях, тут все неладно. Тут у меня по стены появились, я их гоню и так и сяк, они опять. Да не в удобном месте черей вылез, пора махать. А тут не сесть и не встать. Сосед маленочку прислал, он очедрот меня позвал. Не, ну я, понятно, отказал. А он сначала должно литровую огрел. Ну и понятно, подобрел. Я пошел, попил, поел, не полегчало. И посредине этого разгула я пошептал на ухо жениху, и жениха как будто ветром задула. Нест он все рыдает и наверху. Сосед орет, что он народ, что со мной закон блюдет, что кто не ест, тот и не пьет. И выпил, кстати. Все сразу ж поскакали с мест, но тут малец с поправкой влез. Кто не работает, не ест, испутал баня. А я сидел за сальной трешкой, чтоб завтра гнать похмелье мое. В обнимочку с обшарпанной гармошкой меня ты пригласили за нее. Сосед другую литру съел, я совел, я псовел, он захотел, чтоб я попел, зря что ли поили. Меня схватили за бока два здоровенных мужика, говорят, играй, паскуда, пой, пока не удалили. Уже дошло веселье до точки, уже невесту тискали тайком, и я запел про светлые денечки, когда служил на почте ямщиком. Потом у них была муха и заливные потроха, потом поймали жениха и долго били, потом пошли гулять в избе, потом дрались не по злобе и все хорошее себе да истребили. А я стал в углу болотной и выпью, набычься, а потом и подбочась. И думал я, а с кем же я завтра выпью из тех, с которыми я пью сейчас. На утро нам всегда покой, и хлебный мякиш за щекой, и без похмелья перебой, еды навалом. Никто не лается в сенцах, и собачка мается в сенцах, и печка в синих изразцах, и с подвалом. А у меня и в ясную погоду хмарь, на душе которая горит, хлебаю я колодезную воду, чиню гармошку,